Как добавить теги канала? То есть не теги видео, а теги всего канала в целом, его ключевые слова. Для этого мы заходим в свой аккаунт на свой канал и затем нажимаем на логотип в верхнем правом углу и выбираем «Творческая студия YouTube». Если у вас открывается бета-творческая студия, то есть новая творческая студия, там еще не полный функционал, поэтому вам нужно перейти в классический интерфейс. Для этого мы внизу находим классический интерфейс, нажимаем «Пропустить», и вот мы уже в классическом интерфейсе. Если вы сразу в него попали, то просто предыдущий пункт для вас не актуален, вы его пропускаете. Здесь мы находим в боковом меню «Канал», выбираем пункт «Дополнительно». И здесь у нас в самом верху есть строчка «Ключевые слова канала». Это и есть та область, которую мы заполняем тегами. А теги мы заполняем следующим образом. Пишем их через запятую. Вот в таком формате. Например. То есть у нас тег, запятая, пробел, потом следующий тег. Запятая, пробел, еще один тег. И так столько тегов, сколько вам нужно. Затем, когда все теги заполнены, мы пролистываем вниз и сохраняем нашу информацию. После того, как вы сохранили теги, YouTube преобразовывает запятые вот такие кавычки, то есть каждый тег отдельно взят в кавычки. Если вы сейчас попробуете добавить новый тег, может произойти сбой, то есть все ваши теги слипнутся в один большой тег, что, конечно же, плохо. Поэтому, если вы потом редактируете теги канала, я рекомендую, скопируйте их в какой-нибудь текстовый редактор, в блокнот, в Word, в любой. Там добавьте новые теги и загрузите целым блоком опять сюда, после чего нажмите «Сохранить». Таким образом, вы точно не потеряете проделанную работу, точно не потеряете ранее проработанные теги.